Це громадський діяч і коротенько. Ми вже з'ясували всі питання, які нас об'єднують. Є декілька питань. Є, у громадськості є певне І Ми хочемо ці питання просто зараз прояснити раз і назавжди, об'єднати наші зусилля для того, щоб якомога швидше відродити ділянці мета про жовтень. Такі питання, скажімо, дискусійні Це статус сквера. Ми обговорювали у нас. Тут був представник департаменту земельних ресурсів. пішов. є е, е, розуміння, що е, значить програму сквер програму е, зелених зон», i koncepcja zagranicznych naśladżeń. O, je, pytanie, co do męż. Так, да. щодо оформлення меж сквер та визначення єдиного землекористувача. Але я так розумію, що і голова регіону нам доповів, що в програму з інтернету розвитку на наступний рік це питання, а також паралельно у вашому проєкту рішення теж перекачається вирішення цього питання. Друге питання, яке викликає спробованість статус пам'ятника пам'ятки архітектури цього приміщення, ми вже не обговорювали. Питання кіноамфілати теж виникло, якісь як розуміють розміщення. І четверте це щодо процедури подання проекту рішення. Тільки що представники громадськості зачитали, які в них є слово питання щодо процедури, яка була витримана, чи не витримана при подачі проекту рішення. І зараз я надаю слово Павлу Бравіцю. Він у нас навчає тому Премічний секретар комісії по культурі. Хочу добре, що прийшов і хумічників, хочу сказати репліку стосовно з зауваженнями. Погоджено на культурній комісії. В зауваження є фраза за умову. Якщо умова не виконана, значить не погоджено. мы хотим узнать, какая цель в вашем проекте решения, вы предлагаете дать ответственные предложения, для того, чтобы внести этот объект в перелив оборудования и архитектуры. Я благодарю, что вы собрали это совещание, вам лично благодарен, Андрей Григорьевич Ахамбасович, дорогие друзья. Здравствуйте. Я после стоматолога, немножко одна часть не работает, поэтому буду говорить как смогу. Суть в чем? Суть в том, что кинотеатр «Желтый» сгорел не случайно. Я думаю, что все, кто здесь присутствует, это понимают. У меня есть данные из милиции спецслужб, я их обязательно 25 числа обнаружу. Мы очень плотно работаем, и ситуация плачевная в этом плане. Подожди, кинотеатр «Желтый» с целью его захватить. Реберским путем. Потому что план следующий, один из планов. Сейчас ничего не делать, зима пройдет, потом разведут руками и скажут, видите, ничего не получается, давайте его и снесем, построим здесь торговый офис, развлекательный центр, или к не будем, настроить этажи, построим. Какие анфилаты, о чем вообще может идти речь? Значит, речь, на мой взгляд, должна идти об одном, чтобы избежать впредь возможности снесения и всего остального нужно дать статус э, сквера прилегающей территории, чтобы там не было никаких арфилат, никаких развиваемых, никаких и прочего э, барахла, и дать статус памятника архитектуры местного значения кинотеатру, чтобы его никогда не коснулась рука рейдера. По-моему, все предельно понятно и кто против этого выступает, тот просто расписывается или в заинтересованности в лидерском захвате, или в непонимании этой проблемы. Или он не киевлянин, ему история Киева. И вообще здание кинотеатра Жопина, с которым связана история Бадула и Киева, ему все это по барабану. Поэтому я считаю, что тут вообще нет темы для обсуждения. Тема может быть одна – поддержать это или не поддержать. Вообще, я хочу сказать, пользуясь тем, что я вижу здесь присутствующих, ряд присутствующих, которые я бы не хотел видеть вообще. Здесь присутствуют люди, которые являются просто патологическими угрунами. Например, вы выступили, вы сказали, что комиссия, вы мой коллега, но я вам говорю в глаза при всех, потому что я вас говорю, вру, вру, Потому что вы выступили и сказали, что комиссия по культуре не рассматривала это, а она рассматривала, и за вас снялись с обсуждения, с рассмотрения этот вопрос по Это вам вопрос. Теперь вам вопрос, уважаемая госпожа Даблладзе, вернее, не уважаемая, которые я не имел честь быть знакомым. Вы пишите я постоянно фото по обо мне, что я 12 лет у вас хочу жопу захватить. Во-первых, кто вы такая, чтобы у вас его захватили? Во-вторых, я знать не знал про захват жоп не про все. И я, как нормальный человек, вышел на митинг, 10 тысяч перечислил сразу же, потому что меня это туда не перебивайте пока. Под свои базарные замашки оставьте для босса. Отдал по списку правильно 10 тысяч. Мне пришло письмо от этой женщины, которая написала, не надо нам статус сквера, не надо памятник архитектуры. Вернула деньги и начала против меня грязную какую-то пропаганду. За то, что у нас так появилось, за то, что ты хочешь добра для своего города, за то, что ты не имеешь никаких финансовых мотивов, тебя бьют по морде, и чем народ наш. Вот это наша я вам хочу сказать, что я эту тему доведу до конца жопы. И ни одна собака не сможет мне помешать в том, чтобы отстоять этот кинотеатр. Спасибо. Дякую. Единое, мы собираемся, ну, самое для того, чтобы выкинуть все, и уже...